Я снимаю. Вот это прикол. And everything is going to the beat. And everything is going to the beat. And everything is going to... Всем привет, ребята! И сегодня мы будем разбивать Subaru на разной скорости. Первый заезд 25 км в час. Второй заезд 45 км в час. Третий заезд 95 км в час. Четвертый заезд 125 км в час. Пятый заезд 135 км в час. Шестой заезд 155 км в час. Седьмой и последний заезд 200 км в час. На этом все, мои любимые. Всем пока-пока. Давай, Гордон, мы должны выбраться отсюда. Может быть, у нас все еще есть... Время, доктор Фриман. Неужели опять пришло то самое время? Кажется, что вы только прибыли. Вы сделали очень многое за короткое время. Waking up in the morning, gotta thank God. I don't know, but today seems kinda odd. No barking from the dog. Como lo canto y lo siento yo.
Вообще-то у меня другой никнейм. Мой никнейм Ника Пр. Запомнили? Ника Пр.